Всем привет! С вами Любомира, таролог из Одессы. Я приветствую всех друзей моего канала. Всем желаю мира, добра, любви, удачи, благополучия, богатства, изобилия. А почему нет, как говорят у нас в Одессе? И это наша с вами аффирмация. Мы ее будем повторять всегда, чтобы в жизни каждого из нас все складывалось наилучшим образом для каждого из нас. И при этом легко и радостно. Пусть так и будет. Благодарим и принимаем. Жизнь прекрасна и удивительна. Благодарим ее за это. А сегодня, мои хорошие, хочу сделать такой старинный цыганский расклад. Что стучит, что гремит, что торопится и что сердцу покой принесет. Давайте сделаем такой цыганский расклад. Обращайте внимание на сигнификацию. Если вы смотрите, что о вас идет информация в сигнификации, то и дальнейшая информация будет идти для вас. Значит, вы попали в поток. Если нет, то, возможно, в другой день будет именно для вас идти информация. Итак, смотрим, что стучит, что гремит, что торопится, что сердце растревожит, что вам дар на порог положит. Итак, кто вы? Сигнификация. На старших арканах беру энергию, в каких энергиях вы находитесь сейчас. И в работу возьму две колоды. Таро Светлого Провидца и Таро Ленорман совместное. И практически у нас будет как три колоды в работе. Да? Итак, кто вы? Сигнификация. Что стучит в вашу жизнь? Что гремит? Что торопится? Что сердце растревожит? Что вам дар на порог положит? Что навеки уйдет? Что сердцу покой принесет? И давайте попросим совет от высших сил обязательно. Пусть будет без советов никак. И, конечно же, в конце, чтобы я только не забыла, озвучу вам дно колоды. Итак, мои хорошие, что стучит, что гремит, что торопится в вашу жизнь? Ваша сигнификация. Для кого сегодня расклад? Для кого пойдет информация в этом раскладе? Что стучит в вашу жизнь? Это событие более далекого будущего. Что гремит? Это то, что уже поближе. Что торопится? Это еще ближе к вам событие. Что сердце растревожит? Что вам дар на порог положит? Что навеки уйдет? И что сердцу покой принесет? И какой совет вам хотят дать высшие силы? Ну, мои хорошие, давайте будем смотреть. Ваша сигнификация для кого? Расклад сегодня? Для кого? Ух ты! Ничего себе, для кого расклад? Как вас видят высшие силы? Это вообще, во-первых, вы под покровительством высших сил, сразу вам скажу. Старший аркан Иерофант. Но здесь еще по Иерофанту вы, конечно, человек мудрец, вы человек, который чтит традиции, вы человек, старший аркан Сила говорит о том, что вы человек, который прошли довольно-таки сложный жизненный путь и получили очень много такого жизненного опыта. Вы мудрец, вы сильный человек по характеру, да, у вас такая сила воли очень крепкая, у вас такой сильный жизненный стержень. Благодаря старшему аркану силы, благодаря какому-то опыту, который вам преподносила жизнь, то вы очень вы становились от сложных
ситуации в своей жизни только сильнее, мудрее, где-то хитрее, где-то толерантнее. Но в любом случае вас никакие испытания не сломали по старшему аркану сила. Мало того, что не сломали, вы человек очень духовный, потому что на вас идет еще и иерофант. Это человек, у которого есть жизненные принципы, есть какие-то правила, которые человек никогда не нарушит. Это, знаете, про таких людей говорят с Богом в душе. Ну, Бог действительно у нас у каждого в душе. Поэтому наша душа это и есть Бог. Бог ее вдохнул нам эту жизнь, да? Бог ее и должен забрать в свое время. Но вот за вас еще говорят, что при том, при всем, что у вас какие-то сложные испытания в жизни были, вы не утратили духовность, вы не утратили веру и доверие к высшим силам, поэтому здесь вам как покровительствуют высшие силы. Высшие силы вас выводят, высшие силы вам указывают дорогу. Посмотрите, и показывают, сколько бы вам ни было лет, показывают, что у вас еще довольно-таки длительный жизненный путь, и у вас еще много достижений и свершений, потому что видите, сколько еще вам высшие силы назначили ступенек пройти, чтобы дойти до своей мечты, чтобы реализоваться в чем-то. Может быть, вы как раз сейчас меняете какое-то направление, сферу деятельности в своей жизни. А еще что говорят о вас, как по сигнификации, да, восьмерка мечей падает на вас. Ну, говорят о том, что, ну, если говорить на данный момент, то вы можете быть на данный момент наемным работником, например. А когда вы наемный работник, то вы, понятное дело, в каких-то ограничениях, да, вы вынуждены подчиняться уставу предприятия, где вы работаете, подчиняться приказам руководства, где вы работаете. Ну, и это ограничивает, конечно, вас, это не дает вам свободы творчества, полета. А карты показывают, что у вас это впереди, что вам еще предначертано много в чем реализоваться. Но на данный момент вы можете быть вот в таких каких-то ограничениях, возможно, из-за работы, да, что вот вы вынуждены подчиняться приказам руководства, да. А еще восьмерка мечей, как характеризует вас, если мы говорим о вас как о человеке, то вы человек, который может жертвовать собой. Вот, например, во имя любви, во имя дружбы. Вы, если любите, то ну, как бы без оглядки, да, что вы ради любимого человека готовы как бы жизнь положить. Если дружите, то в любой момент вы готовы прийти на помощь, выручить друга, помочь другу. Вот еще вот так вот вас характеризует. Здесь говорят о том еще, что по старшему аркану Иерофант, что вы человек очень преданный. Я сказала, что чтите традиции. Вот если у вас какие-то отношения, ну, завязываются, да, то вы понимаете, что эти отношения должны быть узаконенные, да. Вот вы любите, чтобы это было все как бы по традициям, как положено. Еще говорят о том, что вы человек очень мудрый, вы можете обладать какими-то очень уже, благодаря тому, что какая-то сложная жизнь у вас была, у вас накопились очень много знаний, много опыта, которым вы готовы делиться и давать подсказки другим, более молодому поколению, например, или можете давать какие-то советы очень правильные, именно правильные, как бы с позиции законов Вселенной, что вот как правильно поступить, не по головам пойти, не эм, э, брать то, что тебе не принадлежит, а вот именно как правильно поступать по законам Вселенной. Вот как-то так вас характеризует, что вы человек духовный, вы человек знающий, опытный, вы готовы даже поделиться своими знаниями, ну, если вас об этом попросят, конечно. Но говорят, что впереди у вас еще много достижений, много свершений, много еще как бы длинный такой жизненный путь, и который вас
ведет, видите, к успеху, к вашей звезде, к вашей реализации. Но жизненный путь вы прошли очень сложный. Ну вот такая сигнификация, моя хорошая, с кем резонирует, тогда смотрите, дальше будет и для вас идти информация. Что стучится в вашу, что стучит к вам? Это событие более далекого будущего. Ух ты. Стучит в вашу жизнь какое-то обнуление, какие-то перемены. Смотрите, здесь выпадает шут, а здесь паж жезлов. Паж жезлов– это который выходит, видите, из темницы к свету, к солнцу, доверяет высшим силам, не боится. Вот какие-то перемены в вашу жизнь стучат, да? Может быть, это не, потому что стучит это еще более далеко, это может быть там до 3 месяцев, да, но вот все равно в вашу жизнь будут врываться такие перемены. Хотите вы, не хотите, это цыганский расклад, это идет по решению высших сил. Будет какое-то обнуление и будет какое-то новое начало. И говорят, вы не будете бояться, вы не будете сопротивляться этому новому началу, а вы как-то с доверием, видите, вот как этот паш идет с доверием к высшим силам, выходит из темницы, к солнцу. Это какое-то, может быть, новое дело, может быть, какой-то новый творческий проект, может быть, какие-то новые отношения, да, у вас на пороге, в которые вы не побоитесь идти, может быть, если у вас даже был какой-то негативный опыт в прошлом, да, то вы не будете бояться, что, а вдруг так же. То есть вы открываетесь, и вы смотрите, какое полное доверие высшим силам. Я вот стою на краю пропасти, я даже не боюсь, да, вот будь что будет. Но опять-таки тут по шуту и обнуление, и новое начало, и новые перспективы открываются. И паж жезлов об этом же. Это более далекое как бы будущее ваше. Что гремит, это то, что будет уже ближе происходить к вам. Ну, что гремит? Что гремит в вашу жизнь? Я вам хочу сказать, что если смотрят мужчины, то особенно если вы одинокий мужчина, да, то здесь говорят, что в вашу жизнь ну, гремит, как бы это более ближе уже к вам, какое-то ваше, может быть, вы встретите свою вторую половинку, потому что здесь король пентаклей и плюс солнце. Это приобретение своей семьи, да. Если вы семейный человек, да, если смотрят мужчины, то это вас могут радовать ну, семейные отношения, какое-то счастье, радость в доме, достаток, благополучие. Могут радовать вас дети, внуки по карте Солнца. Еще что гремит, ну, по королю Пентаклей, что если, потому что, видите, вы человек такой материальный, здесь такой вот огромный Пентакль, это какие-то удачные бизнес-дела, какие-то удачно проведенные сделки. Если смотрят женщины этот расклад, тех, кому срезонировала сигнификация, да, то здесь в вашу жизнь просто врывается мужчина для семьи, для брака, для семьи. Если вы замужем, то это ваш муж возвращается домой с очень хорошей прибылью. Может быть, с командировки, может быть, с рейса, если он у вас моряк. Или если бизнесмен, то это очень хороший заработок. Это событие ближайшего будущего. Это какое-то, знаете, семейное счастье, комфорт, уют, и вот такое семейное тепло. А здесь у кого-то, если смотрят одинокие, то это как реализуется ваша мечта, когда вы действительно встречаете ту самую свою вторую половинку, с которой вас ожидает счастье. Это уже ближе к вам. Вот такие события. Прям выставлю солнышко наперед. Это же надо. Так вот выпали вместе, да, что солнце, тут счастье, радость, семейное тепло, это взаимная забота друг о друге, да, в партнерстве, в паре. Ну, прекрасная энергия мне идут, и поток такой идет теплоты, нежности, заботы, внимания. Вы человек, который умеет дарить эту любовь, но и вы человек, который ожидает, чтобы ему тоже дарили эту заботу, внимание, чтобы у
вас был общий дом, в который хочется возвращаться, в котором хочется находиться, теплые, уютные вечера, да. Но вот такое вот счастье к вам э, гремит. Это уже ближе к вам. А что прямо торопится в вашу жизнь? А в вашу жизнь прямо торопится, потому что восьмерка жезлов — это прямо уже, знаете, подвисшее такое, вот в вашей жизни. Вот вы стоите просто уже на самом пороге перемен, потому что восьмерка жезлов, жезлы уже летят в вашу жизнь, да. Перемены какие-то, новости, инсайты, встреча с каким-то человеком, да, какая-то встреча судьбоносная. Ну, я просто смотрят разные люди. У кого-то это будет проигрываться в личной жизни, да, у кого-то, может быть, в бизнесе, в творчестве. Поэтому я озвучиваю варианты из потока, которые мне идут. Вот торопится вот действительно, но опять-таки развилка, Ленорман дает развилку, это говорит, когда вы должны вот прямо определиться будете с каким-то выбором, то ли партнерства, то ли бизнеса, то ли творчества. Что-то вас как будто как подтолкнет, вот какой-то инсайт, какой-то триггер будет, что вот это восьмерки, эти жезлы летят, они все равно вот-вот уже как бы приземлятся, упадут туда, где им нужно. Это какая-то информация очень сильно торопится, какие-то то, что вам поможет сделать выбор как раз. Потому что развилка и восьмерка жезлов. Вот какие-то инсайты, какие-то, может быть, даже на улице, на рекламном щите, вот вы увидите какую-то фразу, это будет для вас как триггер, что вот в эту сторону мне надо двигаться. И вот здесь вот говорят, что это будет очень быстро, это уже просто вот-вот у вас врывается в вашу жизнь, и вы определяетесь с выбором, и вы начинаете свою судьбу по старшему аркану маг творить своими руками. Но вы такой человек, старший аркан сила, да плюс старший аркан маг, да, на вас идет что? Вы ни на кого не рассчитываете, вы рассчитываете только на себя, но маг это тоже, это очень мудрый человек, это умеющий работать с информацией, который умеет из этого вороха информации, которая ну, вокруг нас, да, и окружает нас, врывается в нашу жизнь очень часто, умеет выбрать ну, самые лучшие варианты для себя, понимаете, просеять эту информацию и выбрать именно то, что нужно. Поэтому, судя по всему, что вы с этим выбором не ошибетесь, потому что развилка о выборе, да, что вам нужно будет определиться, вы не ошибетесь, потому что вам будет хватать и мудрости, и жизненного опыта для того, чтобы сделать правильный выбор и свою судьбу творить своими руками. Ну, слушайте, такой расклад прямо попросился он сам, и я как бы уже подчинилась потоку, да. А что вам сердце растревожит? А что вам сердце растревожит? Ой, ну что вам в сердце? Я думала, что прямо про любовь тут. Ну, тут у кого-то по рыцарю Пентаклей, возможно, да, и про любовь, да, что вы, может быть, в вашу жизнь мужчина, если смотрят женщины, то врывается мужчина, да, который, ну, долго принимал решения, материально стабилен, и как бы сделал свой выбор, определился с выбором, да. А если что сердце растревожит, какие-то очень хорошие новости в материальной сфере вашу жизнь как бы растревожит ваши, то есть заставят вас думать, анализировать, делать выбор, определяться, просчитывать варианты, потому что рыцарь Пентаклей — это человек, который хорошенько все взвешивает. Ну, если дело касается материальной сферы, это человек, который хорошенечко все взвешивает, анализирует. Ну и маг говорит о том, что человек, который умеет анализировать, умеет делать правильные выводы из разной информации. Но здесь, что еще вас в сердце растревожит, мои хорошие, вот тут вам как прямо предупреждение идет. По семерке мечей здесь сердце может растревожить какой-то обман, предательство, даже воровство из вашего окружения. Может быть, это в бизнесе кто-то, кому вы доверяете, потому что, но это по семерке мечей,
это чаще идут не близкие родственники, это коллеги, это друзья. Вот здесь может быть какой-то, вот это вас, эм, ну, вам, видимо, не впервой, да, встречаться, потому что старший аркан сила говорит о том, что опыт большой вы прошли и всякое в жизни уже повидали. Но здесь, ну, может быть, и очередной какой-то обман, предательство, какие-то манипуляции, какие-то хитрости. Человек может тот человек, которому вы доверяете, он может себя проявить как-то, ну, с наихудшей стороны. И это вас в очередной раз как будто ранит, да. Но здесь говорят, что вы справитесь, потому что вы человек стабильный, вы человек, получивший столько уже опыта в своей жизни, что, ну, будет неприятно, будет больно, да, что человек, которому вы доверяли, может быть, это ваш друг, коллега или, ну, кто-то с вашего окружения, но кому вы доверяете, да, может поступить как-то нечистоплотно в ваших отношениях. Вот. А теперь давайте посмотрим. Возможно, смотрите, здесь, может быть, кому-то возвращается какой-то по рыцарю Пентакли, сейчас мне вот это пошла информация, бывший партнер, который ну, это по рыцарю Пентаклей. Вы давно уже с ним не виделись. Возможно, вы для себя поставили точку в каких-то уже отношениях. Ну, вычеркнули такого партнера из своей жизни из-за обмана, предательства, да. И тут либо человек как-то проявится, либо будет пытаться вам доказать, что он как-то поменялся, да, вот этот партнер по рыцарю Пентаклей, бывший, потому что тут по рыцарю Пентаклей частенько показывают каких-то бывших партнеров. Либо человек нечистоплотно раньше с вами поступил в бизнесе, а теперь может появиться на пороге с новыми предложениями. Но тут для вас сразу как предупреждение. Принимайте сами решение, доверять ли человеку, который вас обманул, предал хотя бы один раз. Ну, если поверите, то это на вашей ответственности, да, потому что люди зачастую не меняются. Может быть, я пессимистка, но опыт жизненный показывает, что люди зачастую не меняются. Опять, значит, что-то человеку может быть нужно от вас, и, может быть, человек рассчитывает, что у него в очередной раз получится сманипулировать, схитрить, обмануть, вот такое. А верить вам или нет, это вам решать. А что вам дар на порог положит? Что вам прям дар на порог? Ух ты! Ну, смотрите, что вам дар на порог положит? Это, смотрите, то, что вы наконец-то определитесь с каким-то своим выбором. Вы наконец-то сделайте правильный выбор. Здесь у нас восьмерка жезлов, да, и развилка. Это для вас будет как дар, потому что вы наконец-то определитесь с выбором, и выбор этот будет правильный. Выбор этот вас выведет из какого-то лабиринта, по которому вы так долго блуждали из-за того, что вы как-то не решались, что ли, сделать этот выбор. Может быть, это какие-то отношения, которые вас тяготили, да, и вы наконец-то определитесь, либо ставлю точку, либо переводим на какой-то уровень, либо в бизнесе вот как-то вот давно требовалось сделать какое-то решение, принять какое-то решение. Вот, например, вы ведете какое-то одно дело и другое дело. Ну и вот видите, что то второе дело только забирает ваше время и ресурсы, да, вы туда вкладываете. Но все равно вы как бы как с какой-то надеждой, ну это же мое детище, вы как-то все равно не хотели как-то прикрывать, закрывать что-то и тянули, да. Ну, а теперь вы примете решение, и для вас это снимает вот эту, как пелену с глаз, выводит вас из какого-то лабиринта, выводит вас, может быть, из каких-то токсичных отношений, которые уже давным-давно вам не нужны. И вот это ваше правильно принятое решение вам дает новую силу, новый толчок, новый виток. Для вас идет новый рост, новое развитие. Смотрите, старший аркан сила на вас выпадает второй раз. И говорят, что вот если вы как-то долго не могли принять какое-то решение, это решение вот, э,
у вас прямо на пороге, и вы сейчас его примете. И это вас вот действительно выводит из лабиринта на новый уровень, на новые перспективы, на новые достижения. То есть вы по старшему аркану сила, у- сделав свой выбор, вы как раз убираете то препятствие, которое вам мешало двигаться дальше. Понимаете? У каждого, конечно, свое. Я же говорю, тут может проигрываться в личной жизни, может проигрываться в деловой жизни, да, в бизнесе, в творчестве. У каждого свое, мои хорошие. А что навеки уйдет от вас? А что навеки от вас уйдет? Ну, смотрите, уходит от вас одиночество, отшельник уходит от вас. Уходит отшельник, смотрите, потому что отшельник сразу же подсветил, вот они, как я их поняла, да, то отшельник сразу светит на десятку чаш. Ну, смотрите, для кого это актуально. Заканчивается ваше одиночество, потому что отшельник своим фонариком светит, смотрите, на какую карту, на десятку чаш. Он подсвечивает, что эм, одиночество твое уходит, хватит в темнице сырой сидеть, в твою жизнь идет счастье, любовь, гармония, семья, прямо полноценная семья, семья, в которой ты будешь счастлив или ты будешь счастлива, если смотрят девочки или мальчики, переворачивайте на себя, потому что эм, энергия, она ж пола не имеет. И вот говорят, что уходит навсегда? Вот это одиночество, самокопание, анализ, когда я долго-долго анализирую, копаю в своей жизни, разбираюсь сам в себе, да, вот это уходит, а в вашу жизнь идет семья, десятка чаш. Ну, как тут не сказать, что семья? Здесь мужчина с женщиной сидят, обнявшись, дети играют на лужайке, да, и вот эти чаши полны эмоций, это взаимная любовь, это семья, в которой гармония, взаимопонимание, достаток, комфорт, где друг с дружкой тепло и уютно. А что сердцу покой принесет? Ну, как сказала, так и есть. Слушайте, ну, в вашу жизнь действительно врываются просто какие-то перемены. Ну, смотрите, если смотрят мужчины, но идет женщина, которая умеет любить вашу жизнь, покой что принесет. Здесь семья, а здесь любимая женщина, да, которая умеет любить, которая умеет дарить свою любовь, которая тоже, видите, требует любви взамен. Видите, протягивает свой кубок, чтобы ее кубок тоже наполнил кто-то. Это если мужчины смотрят, что вот такое вот нежное, хрупкое создание, которое идет со своей любовью, но и ждет вашей любви. И я вам хочу сказать, что это настолько стремительно будет как-то врываться в вашу жизнь. Может быть, это в какой-то поездке, может быть, вы уже просто знакомы и у вас предстоит эта встреча, потому что семерка колесница – это активное движение, это вот просто, когда люди уже просто мчатся навстречу друг другу. Понимаете? И вот именно покой принесет вот эта взаимная любовь, вот эта семья, тепло, уют, взаимопонимание, по королю Пентаклей достаток, благополучие. И смотрите, здесь на вас падает колесница, старший, это колесничий тоже хозяин своей судьбы, я творец своей судьбы, и маг тоже. Вся моя жизнь в моих руках, я беру и делаю. И тут еще и на вас иерофант, да, это благословение высших сил, это то, что у вас еще впереди очень много, очень длинный путь предстоит, очень много достижений, очень много, видите, предназначено вам еще сколько судьбой и покровительство высших сил. Но настолько расклад для сильных личностей, мужчины, женщины, неважно, но вы очень сильный человек, и у вас все получится. А какой вам совет хотят дать высшие силы? Мгм. А какой совет хотят дать высшие силы? Туз мечей. И здесь у вас, видите, двойка
этих мечей, да, когда надо сделать выбор, определиться. Здесь у вас и восьмерка жезлов и развилка, да, а здесь туз мечей. Высшие силы вам советуют, что отсекайте из своей жизни все ненужное, наводите порядок в своей жизни, в своих мыслях, определитесь точно, что вы хотите, как вы хотели бы, чтобы ваша жизнь складывалась. Ну, прям пропишите себе на бумаге и идите по пунктикам, потому что высшие силы говорят, действуйте решительно, действуйте незамедлительно. И по справедливости, по высшей справедливости, смотрите, вам высшие силы покровительствуют, а тут старший аркан справедливость в совете выходит, что в вашу жизнь идет партнер, но это как ваша вторая половинка, как ваше зеркальное отражение. Говорят, наводите только порядок и отсекайте все, что вам не нужно. Избавляйтесь от всякого негатива, что вы, может быть, какие-то негативные мысли убирайте из своей головы, верьте и доверяйте высшим силам. Высшие силы вот вам дают такой совет, что наводи порядок в своих мыслях, в своей голове, в своей жизни, в конце концов, потому что мы подключились, высшие силы хотят вам сказать, мы подключились и по высшей справедливости посылаем тебе в твою жизнь, вот в твою вторую половинку, твое зеркальное отражение. Если кто-то не про любовь смотрит, да, то здесь говорят, что высшие силы, если это про бизнес, про творчество, вообще про духовную нашу жизнь, что высшие силы в совете говорят, что помните, что посеешь, что пожнешь. Поэтому и еще, видите, тут в совете, что отсекайте негативные мысли, потому что наши мысли– это наша программа на всю нашу жизнь. Вот о чем мы думаем, то в нашей жизни и реализуется. Отсекайте негативные мысли, отсекайте какие-то страхи, блоки. И знаете, что Вселенная всегда нам зеркалит. Но тут мне больше идет все-таки про личную жизнь у кого-то, но и вторым слоем все равно мне идет информация и о бизнесе, и о творчестве. Ну, вот такой получился, мои дорогие, расклад. Я вам обещала сказать, что же на дне колоды. А на дне колоды, как расклад же еще был, не на, сейчас уже все карты перевернуты, но смотрите, на дне колоды у Таро Светлого Провидца десятка пентаклей. Здесь у вас десятка чаш, да, что уходит ваше одиночество, идет у вас счастливая семейная жизнь. А здесь на дне колоды десятка пентаклей. Ну, тут, наверное, без слов понятно, что в вашу жизнь идет счастье, любовь, достаток, благополучие по десятке пентаклей. Ну, и это ваша вторая половинка, вот ваша какая-то счастливая семейная жизнь. А здесь, в этой колоде Таро Ленорман, идет туз жезлов, какой-то невероятный шанс. Но смотрите, дно колоды, одно и второе. Как Вселенная дает вам какой-то счастливый случай, невероятный шанс. И смотрите на что, на десятку пентаклей. Потому что по десятке пентаклей это высокие доходы, по тузу жезлов, это перспективы в личной жизни, в бизнесе, в творчестве. Любая сфера по тузу жезлов, это даются перспективы. А десятки показывают результат. Дом, полная чаша, счастье, любовь, взаимопонимание, достаток и благополучие. Ну что ж, мои хорошие, а пусть так и будет. Благодарим и принимаем. А я вам всем от души искренне желаю счастья. И очень буду вам благодарна за вашу обратную связь, за ваши подписки, лайки, комментарии. Пишите, кому резонирует. Да пусть всем срезонирует. Пусть так у всех, кто смотрит этот расклад и служится в жизни, потому что такая информация хорошая пошла, наверное, для очень-очень хороших людей. А я вас всех люблю и обнимаю. И до новых встреч, мои хорошие. Пока-пока.